Здравствуйте, меня зовут Атришко Вячеслав Петрович, я тренер женской сборной киево района. Основная база тренировочная находится именно в Боярке, дети занимаются со всего района. И самое интересное, что с каждым годом потенциал детский растет. И не только потенциалы, команда увеличивается в количестве, потому что все-таки качество тренировочного процесса удовлетворительное для детей, для их родителей, конечно, в первую очередь. В этом году у нас большие планы, грандиозные, так как в первом туре чемпионата Украины мы заняли второе место, то по планам в дальнейшем э, мы думаем, что второй тур чемпионата Украины пройдет в Белой Церкви. И, конечно же, хотим попасть вторым местом в чемпионате для того, чтобы дети получили конец мастера спорта. Их не мечты, чтобы начинали сбиваться. Почему говорю во втором месте? Потому что очень тяжело играть против сборной Украины. Сегодня у нас здесь в зале э, игра Киевской зальной волейбольной лиги, э, где нет возрастной категории, где играют и взрослые, и дети. Мы играем детской командой, и слава богу, выиграем даже у взрослых. У нас еще в планах развития есть такое понимание, как работа с городами-побратымами. Это город Пулавы, и э, в следующем месяце мы будем, будем с ними встречаться и обсуждать тематику того, чтобы мы играли как международные турниры, создавали у себя дома и так же самое ездили в гости к ним, что мы друг друга учили и учились проводить и все это делать, творить, скажем так. Александр Дмитриевич. В данном случае на этой игре представляю интересы ДЮСШ-12. Являюсь президентом Федерации волейбола города Киева. Люблю волейбол и все, что с ним связано. Очень переживаю за команду, которую я сегодня представлял на данном соревновании игра была чемпионатная, в таблице сильно ничего нам не поменяло, но тем не менее хотелось победы, имеем проигрыш, но надеемся, что мы подтянемся до более высокого уровня и будем более достойны. Выступать в дальнейшем. Игра сегодняшняя прошла не так, как хотелось бы. Мы хотели 3-0, но выиграли 3-1. Победа это уже есть то, к чему мы стремимся. А из основного того, что здесь произошло, самое главное, что мы увидели ошибки, которые они допускают, чтобы знать, что и как исправлять во время тренировочного процесса и исправлять в самих детях, конечно же. Здравствуйте, меня зовут Владимир Иванович Фарейма. Я второй тренер волейбольного клуба Максимум. Сегодня у нас в пятой школе проходил очередной тур. Киевская сказали на волейбольной лиге играли две команды Борисский клуб ВК Максимум и Киевский Дюж 12. В принципе игра была хорошая динамичная, команды были практически равные по своим силам. Немножко наши девочки были сильнее, дин динамичнее, э техничнее, можно даже сказать так. В принципе Дюж 12 показал тоже хорошую игру, у них есть хорошие игроки, девочки, которые выступают и в пляжном волейболе. Вот. Ну что я могу сказать если вам по игре? По игре могу сказать, что Сильная, сильная была атака, сильный был блок. Защита меня очень сильно порадовала нашей командой. И у девочек команд соперника тоже были хорошие игроки с хорошей защитой. Вот. Но, слава богу, есть еще к чему стремиться, есть над чем работать. И это очень сильно радует, потому что, когда не над чем работать, то команда умирает.